же глина, да? Нет, это не глина, она это порядка. А, здесь. А теперь он, который надавит туда. Я вас муравьи вообще. А мы... Муравьи. А там везде. В бороде везде они у вас. На шапке. На волосах. Вышел.
все равно. Да, вот это вот можете помочь сюда, набить ее вот этим вот, чтобы вам плотно было. И сразу двинуло туда. Там глина куча будет, когда будете туда заставить. Глину вытащить на дорогу. А вот это тоже глина. Прямо на дорогу. Оказалось все время в низинке, как будто вот по кювету едет. Вот такое впечатление, что у русских везде, в деревнях, любят ездить по кюветам. Дорога должна быть выше, должна быть маленько покатая, чтобы вода стекала.